Я попал в Team Spirit в 2018 году. Я узнал о том, что они ищут новых Head SMM. Меня познакомили с МО, который был в то время. Я пообщался с МО. Он сказал, что Чешир хочет пообщаться лично. Мы встретились у меня в заведении. По молодости мы с друзьями решили открыть кальянную, потому что мы постоянно тусили с друзьями в кальяны. И решили, зачем платить деньги, если можно скинуться деньгами и открыть свою. И вот мы открыли кальянную. Я оттуда как раз и работал. Я там общался как раз с МО, потому что он там отдыхал часто. И потом пригласили Чешира, потому что Чешир хотел лично пообщаться. Он пришел, позадавал мне вопросы. Мы пообщались, наверное, в районе часа. Решили, что у нас все сходится. Он мне позадавал какие-то свои вопросы, так скажем, по теории киберспорта. У меня, по большей части, был опыт в фан-пабликах ВКонтакте. Я работал в сетке тогда в районе 15 миллионов аудитории. Это была сетка фан-пабликов, какие-то обычные мемы, новости, факты и так далее. Обычный развлекательный паблик. С киберспортом я был не очень связан. У меня был опыт работы через агентство с Virtus.pro. Не очень удачный, но я для себя сделал некоторые выводы, и это мне помогло в моей дальнейшей работе. Я знал, как нужно построить работу, чтобы отдел работал. Решили, что мое видение подходит для Team Spirit в то время. И Чешир сказал, что мы можем попробовать что-то с этим сделать. Он меня познакомил с ребятами, которые тогда работали с СММщиками. Я всем дал тестовое задание. Мы провели отбор. Я принял решение, я не помню, там тогда было человек 8, наверное, СММщиков. Я из всех оставил 3. Мы пообщались с ребятами, наше видение не очень сходилось, как что нужно сделать, потому что они привыкли к предыдущему Head SMM. Нововведения им не очень нравились. Я решил, что проще, так скажем, сократить количество сотрудников, но увеличить зарплатный фонд для тех, кто остается, распределить нагрузку. Мы работали, получается, 3 сотрудника и я. Я сделал так, что сотрудники приходят со своими идеями, то, что они становятся контент-креаторами, так как они сами играют, они глубже в этом всем завязаны, молодые люди, и они могут принести что-то живое для аудитории, что-то жизненное. У нас было где-то 5 социальных сетей сейчас. У нас в районе 20 социальных сетей, включая китайские. У меня, получается, в отделе 7 сотрудников, которые работают с Телеграмом, Инстаграмом, Твиттером, Фейсбуком. И 2 сотрудника работают на китайских социальных сетях. Каждую неделю в понедельник у нас собирается созвон со всеми отделами. Мы предоставляем наши планы на неделю, что мы будем постить, что бы мы хотели видеть. Обсуждаем это с отделами. После апрува с медиаделом мы расписываем таски для дизайнеров, для монтажеров предоставляем им материалы. Также, когда они выполняют какие-то задачи, мы даем им правки. Также мы общаемся с хостами, чтобы мы хотели получить от них каких-то активностей, которые происходят на этой неделе с игроками. Передаем это все монтажерам, и монтажеры все это монтируют, и мы это постим, чтобы это все было красиво. Когда появляются какие-то инфоповоды, мы собираемся отделом, обсуждаем, что бы мы могли сделать по этому инфоповоду, передаем эти идеи, задачи, какие-то материалы передаем в сторонние отделы. Там, например, выходит какой-то патч. Мы стараемся максимально быстро что-то по этому сделать, рассказать аудитории, что произошло, что нового, интересного отметить. Мы передаем это в соседние отделы, монтируем какие-то видео, какие-то картинки, что-то вот это все подготавливаем. Если нужно какое-то мнение игроков, мы обращаемся к менеджерам или к хостам, и они нам предоставляют информацию от игроков. И мы тоже ее обрабатываем, делаем, чтобы это все было красиво, и постим в социальные сети. Работа в СММ-отделе со стороны кажется простой, но, по сути, это намного тяжелее, чем кажется, потому что мы отслеживаем все инфоповоды, нам постоянно нужно бегать между отделами, что-то запрашивать, постоянно давать какие-то правки, поэтому у меня в отделе сотрудники работают посменно, и у нас сейчас такое количество сотрудников, потому что банально люди не могут жить, если их будет меньше. Потому что объем работы очень большой, у нас очень много составов, у нас очень много социальных сетей, есть везде своя специфика, и мы стараемся, чтобы люди не перегорали, потому что все-таки СММщики, контент-креаторы, которые работают в Team Spirit, они все-таки должны не перегорать, потому что люди все-таки устают, у нас очень много
турниров, очень плотный график, как вот и игроки устают, так же и мы. Потому что у нас все составы в одну кучу собраны. Изначально SMM-отдел Team Spirit работал, получается, в чате ВКонтакте. Тогда не было еще Телеграма, очень жаль. Мы работали ВКонтакте, мы каждый день обсуждали какие-то идеи. Каждое утро я просыпался, писал в чат, что у нас нового интересного. Мы обсуждали какие-то интересные вещи, что происходит в киберспорте, что мы можем с этим сделать. Смотрели стримы игроков, пытались что-то из этого взять. Каждый день мы созванивались в Дискорде, обсуждали все эти идеи, передавали это монтажерам. Тогда у нас был один монтажер, или передавали дизайнеру, тогда был один дизайнер, Аня. Когда получали готовый материал, мы это постили. Со временем Team Spirit расширялся, стало больше дизайнеров, больше монтажеров, больше социальных сетей и больше СММщиков, получается. Мы сейчас больше планируем. Мы, конечно же, каждый день люди отсматривают что-то, обсуждают. Мы это все в чатах в Телеграме. У нас там очень много чатов со всеми отделами. Мы обсуждаем, что мы можем сделать. Точно так же передаем это в соседние отделы. Ставим это все через таск-менеджера, отслеживаем, дедлайны ставим. Это сейчас очень важно, когда у тебя такая большая структура. По мере роста организации и появления большого количества составов нам потребовалось больше людей. Это я считал важным, потому что люди начинают выгорать, кто-то собирается уходить, еще что-то, потому что романтика киберспорта со временем пропадает. Потому что мы люди, работающие на удаленке, и там выиграли инт, выложили кучу видосов, фотографий, написали кучу интересного текста, и пошли спать. Никакой тусовки, ничего такого нету. Просто ты отрабатываешь там, например, на турнире неделю, не спишь ночами, потом уходишь. И люди с этого выгорают, люди с этого встают. Я это понимаю. Я пообщался с Константином и с Чеширом, то, что нам нужно увеличивать штат. Ну и мне это позволили. Я делал отбор в наших социальных сетях. Приходило в районе там 1000 заявок за один набор. Все это отсматривалось, ставились таски, люди пытались проходить. Потом брали этих людей на обучение. У меня как структура устроена, что изначально я обсуждаю, как мы работаем, какие-то регламенты, что-то объясняю. Но у нас все плавающее. Естественно, если человек творческий, и я вижу, что у него интересная идея, и я в ней сомневаюсь, если он сможет ее доказать, то я ее всегда приму. Мы всегда это все обсуждаем между собой, потому что есть вещи, которые я могу не понять, но человек может в этом очень хорошо разбираться, и он уверен, что это зайдет для аудитории. И часто получается так, что меня ребята, например, переубеждают в том, что я не прав. Хотя каждый пост проходит через меня, ничто не постится без моего аппрува. По поводу границ сотрудников. У нас мы делаем очень много постов в социальных сетях. Так как у нас много социальных сетей, это еще кратно увеличивается. У каждой социальной сети есть своя специфика, и мы стараемся ей следовать. А также у нас очень много турниров. И получается, человек работает, он встает в 10 утра. У нас первые посты с 10 утра начинаются, я думаю, все заметили. В течение дня что-то постится, что-то отслеживается. А есть вероятность того, что у тебя еще в 8 вечера начинается какой-то матч, а то и позже. Например, или в Китае, или в Америке играют игроки. Или патч 2 часа ночи, да. И человек... В патче 2 часа ночи, конечно, я никого не заставляю, но так как люди подолгу привыкли не спать, они сами отслеживают эти моменты. И вот эти вот турниры, они заканчиваются очень поздно, люди поздно ложатся спать, сказывается некое недосыпание, и то, что ты, получается, целый день сидишь, это все отслеживаешь. И ты в свою смену, по сути, не как, скажем, на заводе работаешь. Ты сидишь, постоянно следишь, и у тебя ненормированный рабочий день. И когда у тебя, например, турнир идет 2 недели, ты это смотришь. Например, КСеры сыграли, потом начинаются дотеры. И дотеры тоже играют 2 недели. Потом у тебя начинаются МЛББ турнир. И тоже они там не играют, месяц играют. Или какой-нибудь PUBG. Они тоже там играли по 2 месяца. И эти турниры, ты смотришь одно и то же. Ты уже как аналитик можешь все это анализировать, ты уже все это понимаешь, и куда все движется. Но из-за того, что ты очень много это все смотришь каждый день, у тебя появляется усталость. Тебе неинтересны игры, ты сам уже не хочешь играть в это все. Ты хочешь найти что-то другое. И порой выйти, так скажем, потрогать травку или сфотографироваться с березой — это как бы лучшее, что может с тобой произойти.
провести время с семьей, например. У нас был такой прикол один раз, когда у нас был напряженный момент, и все сотрудники устали. Я их выгонял из компьютеров и говорил, вы мне должны делать фотографии с березой. И все ходили, искали, где можно сфотографироваться. Как я говорил, работа СММщика, она удаленная. Они не видят, не получают весь этот вайб, который можно получить на лан-турнире, пообщаясь с игроками, например, или побывать на стадионе и вот это вот все увидеть. Организация разрешает ездить сотрудникам, она предоставляет, если что, билеты на турниры. Ты можешь, если ты хочешь, ты можешь написать менеджеру и слетать туда. Я ребят отпускаю, кто хочет, и у кого есть возможность. Не у всех такая возможность есть. Ребята, которые ездили, вот я недавно с двумя своими сотрудниками летал в Казахстан, им очень понравилось. Они пообщались и с игроками, и с менеджментом, со всеми теми людьми, с кем они общаются удаленно. Это всегда интересный опыт. И, как я понял, они были в восторге. Один потом сотрудник даже слетал, Артем, слетал, по-моему, в Кёльн. Ему очень зашло, он прям очень доволен, очень рад. Даже в Твиттере себя подписал Team Spirit. Верюшский. Я понимаю, что сотрудник выиграл, когда я вижу его идеи каждую неделю, я вижу, как он работает на матче. У нас есть некий скрипт, на что нужно обращать внимание, например, во время матча. У меня не всегда есть возможность быть на каждом матче, потому что СММщиков много, а я один, и если я буду на каждом матче, у меня кукуха точно поедет. Но я стараюсь быть на всех тир-С турнирах, на ланах, присутствовать с ребятами, что-то им подсказывать, помогать. Когда сотрудник выгорел, я просто замечаю количество постов, которые они делают. Количество вещей, которые я говорил, на что нужно обращать внимание, там какая-то статистика, какие-то хайлайты, вот это все. Если сотрудник выгорел, то он мало это делает, он мало это замечает. Я стараюсь тогда приходить и взбодрить его. В среднем за один успешный матч мы постим в районе 11 постов каких-то. Но это если что-то удачно. Естественно, если ты проигрываешь, ты ничто не можешь отметить, потому что мы по большей части работаем как новостник Team Spirit. Мы не классический новостник, а именно мы узконаправленные. И мы стараемся отмечать именно те вещи, которые происходят с нашей командой. Ну, плюс еще у нас есть определенный tone of voice, введенный от бренд-отдела. Мы стараемся официально вести социальные сети, как в большом спорте. У нас крайне редко меняются люди. Прикол вот этот, когда объявляем новый набор сотрудников, люди пишут, админа наконец-то уволили. Это неправда. Админы крайне редко увольняются. У меня получается провести с ними какую-то работу, если они расслабились, чтобы они работали получше. Плюс они по своему желанию не уходят, потому что любят Team Spirit. Им нравится здесь работать. Это тяжелая работа, но все равно прикоснулся к чему-то, не знаю, великому. Но это интересно. Это крупная организация, которая играет на тир-С-турнирах, и работать на таких турнирах очень интересно. Тем более у нас звездные игроки, интересно посмотреть тот материал, который нам присылают, мы много чего видим, и как бы они нам сами кеки какие-то подкидывают в чаты. Коллапс, например, любит нам написывать самим в Инстаграм, скидывать какие-то мемы, и если ему что-то не нравится, то он пишет, кто это запостил, почему это именно так. Часто кружки нам приходится у некоторых игроков подрезать, потому что они любят какие-то кики накинуть, но так как у нас tone of voice официальный, мы не можем это все показывать. Но ребята у нас очень веселые, и нам очень интересно работать с тем, что они нам дают. Они могут записать нам кружок, если это обрежете, то я вас найду. Ну, это понятно, что это в шутку, это кек, но просят некоторые моменты не обрезать, но так как есть такой tone of voice, мы это обрезаем. И это получается более официально. Ну, как по мне, это более структурно, это более интересно. Ты не можешь выложить что-то, что может как-то скомпрометировать игрока или что-то кому-то не понравится. И получается, мы всегда растем саморостом, у нас нет никаких скандалов, и вроде все нормально. Самый долгоработающий сотрудник у нас — это Илья Стальмашенко. Он был еще, когда другой Head SMM был. Я пришел, я его тестировал, и он с тех пор работает. Потом у нас добавилась Ирина Грибан. Потом у нас появился Ваня, ее молодой человек. Он не был в киберспорте никак, нигде не работал, СММщиком у него тоже никакого опыта не был. Он просто обычный работяга был. Ну вот он подтянулся благодаря Ирине как раз. И вот он отличный сотрудник. Потом у нас появился
Артем и Дмитрий, они как раз ваши любимые админы по КСу. Потом у нас появился Вадим, он как раз админ по МЛББ, он работал в официальном паблике МЛББ до того, как ушел в армию. Он очень любит эту игру и хотел на официальный паблик работать, но когда он вернулся из армии, ему сказали, что мест нету, хотя до этого пообещали, что места будут. И мы как раз вовремя открыли подразделение по МЛББ, и он пришел к нам работать. И сам вот новенький у нас по академке, как раз мы анонсировали когда академию, у нас появился Ваня, он работает у нас вот с академией шахматами. У нас есть некое разделение, что у нас, получается, Артем, Ваня и Дима, они занимаются КСом, по большей части придумывают контент по КСу, потому что у них 10-й левел фейс, это много L, а там вот это вот все. Они разбираются. По доте у нас Илья, Ира и Ваня. Тоже у них много ММР, они играют в доту или играли. Илья у нас бустером был даже когда-то, бустил аккаунт за деньги. И Вадим у нас чисто занимается МЛББ и пабгом. Порог у нас невысокий, потому что мы делаем набор, получается, в социальных сетях. Опыт не очень важен, но если ты творческая личность, и ты пройдешь тестовое задание, которое я присылаю, то как бы мы можем с тобой поработать. Тебя просто нужно ввести в нашу структуру, объяснить, как мы что постим, пару недель поработать с нами, потому что я на тестовое, когда я беру несколько человек, они отрабатывают 2 недели где-то в среднем, и мы потом принимаем решение, кто остается. Потому что мы в среднем нанимаем по одному сотруднику. Я нанимаю 2-3, беру 2-3 на тестовое, оплачиваем. Мы их тестим и потом принимаем решение вместе с остальными СММщиками, потому что нам важно, чтобы еще в отделе был человек по вайбу подходил, чтобы он на себя сильно не тянул одеяло, чтобы мог аргументировать, почему так, почему не так, а не приходил с короной на голове. Таких мы не любим. Изначально мы разработали некую структуру, и она у нас работает, и мы придерживаемся этой структуры. Мы замечаем, другие организации тоже стали более структурированные. И, честно говоря, я замечаю, что почему-то все одинаковые стали. Но это неплохо, потому что я думаю, что все киберспортивные организации пришли к тому, что есть идеальная вот эта вот структура ведения матчей, ведения социальных сетей, то, что заходит в аудиторию, то, что людям нравится, кружочки, мемы, интерактив, какие-то обсуждения, матчи, хайлайты. Это все люди любят, и вот эта структура сложилась у всех киберспортивных организаций. Но мы отличаемся тем, что у нас официальный tone of voice. Мы стараемся соперников сильно не унижать мемами там, и так далее, но иногда бывает, как бы душа рвется, что-то закинуть такое интересное, и мы стараемся эту возможность использовать, особенно если нас сами другие организации, так скажем, некая борьба СММщиков между собой друг другу подкалывают. Это не обязательно, что именно организации борются. Это по большей части СММщики между собой шутят. Но аудитория это очень заходит. Мы стараемся тоже это периодически использовать на каких-то соперников, которых мы очень сильно любим. У нас нельзя прыгать через голову. То бишь, если ты хочешь пообщаться с менеджером, то это всегда нужно писать мне, я сам все спрошу, или у менеджмента я все сам узнаю. Не надо писать самим, потому что должна быть какая-то вертикаль, и некоторых СММщиков даже менеджеры не знают, и чтобы не было никаких конфузов. Нельзя писать игрокам, тоже связь только через менеджеров. Есть у некоторых, конечно, какие-то свои отношения, но типа можно переписываться, все нормально. Но всякие такие крупные задачи для того, чтобы отслеживалось, там, менеджер выполнил это или хост выполнил ли это, потому что я с этими отделами общаюсь, это должно проходить через меня. А так, по сути, сотрудники не в ежовых рукавицах, просто они сами согласуют все со мной, потому что некоторые вещи мне могут не нравиться, или по tone of voice они считают, что они где-то перегибают и так далее. Я даю на это пруф, потому что я всегда отвечаю за это головой. Я никогда не говорю, что типа это этот сотрудник, это этот сотрудник. Я все-таки считаю, что типа мы работаем как отдел, и все повинны в том или ином действии. Когда еще не был так сильно развит медиадел в Team Spirit, я видел то, что много чего не хватает в социальных сетях. Я хотел интервью, кружки, вот в 2018 году. Я с Чеширом пообщался, и он сказал, ты можешь это сделать, но бюджета нет, делай сам, как хочешь. Я взял iPhone, я приехал на буткемп. Когда был у кейсеров буткемп,
там был как раз Сотфик. Я решил у капитана взять интервью. Я нашел девочку-хостицу, которая была как-то аффилирована немножечко с Team Spirit. Мы приехали. Я составил список большой вопросов, которые можно позадавать. Скотчем приклеил iPhone к стулу, посадил их у стены, как-то купил софтбокс, взял в аренду, точнее, поставил их у стены и пытался снять интервью. Сняли интервью. Естественно, старый iPhone в 2018 году это все было не очень хорошо. Смонтировал это все с монтажером, прислал Чеширу. Ну, он сказал, не очень. Ну, мягко так говоря. Не очень, и как бы вся эта идея погибла. Хорошо, что сейчас развился так медиа-отдел. Мы общались с Константином, когда как раз он приходил, что нужно привнести нового и интересного, потому что до этого все СМО, кто были, они приходили, спрашивали, что бы ты хотел. Я рассказывал, и там как раз вот эти вот интервью, круги, побольше контента от игроков. Я всегда старался, чтобы мы показывали лица, потому что, по сути, я хотел, чтобы мы работали как вот именно вот этот новостник. У тебя вот звезды твои — это игроки или менеджеры. Да, что-то про них рассказывать всегда хотелось. Хотелось, чтобы как раз показывали игроков. Когда пришел Константин в организацию, многое поменялось. Активно начал расширяться пул медиадела, и благодаря этому мы смогли делать запросы. Сначала Константин сам ездил на турниры и снимал. Потом нам дали волю напрягать менеджеров. Мы пошли напрягать менеджеров. Когда начали нанимать хостов, мы почувствовали вообще облегчение, потому что, по сути, они подрабатывают в СММ-отделе на полставки. Мне разрешено приходить по их душу. И я разрешил и своим ребятам тоже. Не надо писать мне. Если вот вы прям что-то очень сильно хотите, мы это согласовали, можете идти к ним, какие-то тиктоки, тренды, вот это все. Просите их, они будут снимать. И стало проще, потому что к менеджеру ты так не придешь. Типа, а что ты не сделал? А тут как бы можно и написать что-то интересное. И они с радостью что-то сделают. Можно их мотивировать. Благодаря Константину большое спасибо. В моей нынешней работе мне нравится следить за организацией, как она развивается внутри, показывать это фанатам, рассказывать об этом, приносить что-то свое, быть причастным к чему-то такому большому. Потому что я помню время, когда был я, Чешир, Руслана, Влад, Аня, да и, по сути, вот все люди, с которыми я общался. И, ну, и, естественно, игроки. Но в плане менеджмента это было вот так. А сейчас у нас еженедельные и каждодневные созвоны по 15-20, а в понедельник 30 человек. Это прям чувствуется, это развитие, это очень интересно. Интересно, что будет дальше. Мы, естественно, с коллегами все дружим, поддерживаем друг друга. В Team Spirit почему люди так долго работают, задерживаются? Потому что есть свобода некая. Вот в случае СММ нам дают все-таки какую-то свободу действий, и мы можем делать практически все, что мы хотим, что не касается других организаций, что мы можем кого-то обидеть там, и так далее. Но это вот это официальное ведение социальных сетей. У тебя есть какая-то свобода действий некая. Среди других отделов мы со всеми общаемся, особенно плотно мы общаемся с дизайнерами. Там ребята играют между собой там, в КС, в Доту, какие-то другие игры. Очень много общаются в Дискорде, какие-то вещи обсуждают. Очень жаль, что мы все разбросаны, так скажем, по нескольким странам, и люди не могут пересекаться, как-то пойти. Но я знаю, что ребята встречались в Питере. Например, когда Слава, артист, был в Питере, он встретился с ребятами, которые у нас из Питера работают. Сходили, пиво попили. И им это очень зашло. Это прям прекрасно, это мотивирует людей работать. А так у нас очень дружный коллектив. Мы много шутим друг над другом. У нас, естественно, неформальное какое-то общение. Кто-то кому-то что-то может написать, что-то там около обидное, кого-то как-то подколоть. У нас все нормально с этим, как бы юмор есть. У Никиты есть какая-то магия, я не знаю. Я, честно говоря, не всегда понимаю, зачем что-то делается. Ну, в большинстве случаев это что-то гениальное оказывается. Потому что, например, когда подписывали
дотерский состав наш знаменитый. Я тоже думал, кто, что, как, почему именно они, почему вот там вот это все так устроено. Карбен, да, оказалось это все как пошло. Все гениально получилось. Наша молодежка. Сколько молодых талантов мы вырастили. Ну, организация вырастила. Я тоже не понимал, в чем смысл вот этого всего, но получилось супер. МЛББ. Мне когда сказали, что подпишут МЛББ, вот этот созвон, я помню, когда мы обсуждали, ну, какие составы бы еще хотелось. И я говорю, Valorant. Ну, Valorant. Лол. Вот это все. И думали, это интересно, это большая аудитория, прикольно было бы. И мне приходят и говорят МЛББ. Я вообще не понял, что такое МЛББ. Я пошел гуглить. Потому что я не играю в мобильные вот эти вот все игры. Я пошел гуглить. Но как это все повернулось? Крупные турниры, большие призовые, очень большая аудитория. У нас там 90 тысяч подписчиков в Телеграме, например, по МЛББ. Суперактивная аудитория. Я был на нескольких ланах, которые проходили в Москве. Мне очень зашло, очень интересно. Я не всегда понимаю Чешира, но когда он что-то говорит, это стоит задуматься, потому что в большинстве случаев он прав. Организация стала больше, стала более медийной. В киберспорте все связано все-таки, конечно же, на победах. У тебя есть охваты, если у тебя есть победы. Если у тебя организация не выигрывает ничего, команда не выигрывает, то у тебя, естественно, охваты плохие, потому что у тебя игроки не звездные, и вот это вот все вытекающее. Естественно, когда мы выиграли за International, мы стали делать контент, более связанный с игроками, потому что они стали более звездными. Этот контент начал очень хорошо заходить. Мы стали больше интересоваться у них, как у специалистов, какие-то вещи, гайды, вот это вот все. Начали спрашивать, фотографии, кружочки. Это все стало очень хорошо заходить. До этого люди не понимали, почему они должны следить за этими ребятами. Но когда они выиграли Инт, стали понимать. Организация увеличилась и по количеству сотрудников. Стало появляться очень много интересного контента именно с ребятами, и мы начали от этого исходить. Как человек, работающий в СММ-отделе, мы, так скажем, немножечко удаленно, больше про работу. Лично для меня все сильно поменялось с приходом Константина, потому что он смог решить те вопросы, которые пытался до этого решить я с другими СМО. С приходом Константина расширился медиаотдел, он, точнее, появился и стал очень большим, и мы стали делать суперкачественный контент и суперинтересный для аудитории. Начали появляться новые подписчики. Наш контент, который мы делали вокруг игроков, нам все это предоставляли. И это очень интересно, и всегда интересно смотреть на звездных игроков, на своих кумиров. После того, как мы выиграли Катовицу, это, я думаю, второй момент. Я поверил в КС-состав. Лично я. Потому что до этого как бы у нас был звездный Дота, а КС все время у них что-то не получалось. И, естественно, когда они выиграли Катовицу, я поверил в них, и мы начали очень много делать контента с ними тоже. И это очень разошлось. Социальные сети по КС у нас полетели вверх. Перед мажором в Китае изучал китайские социальные сети. Я пообщался с Константином и предложил, что нам нужно расширяться, и можно попробовать выйти на рынок Китая. Я слетал в Китай, создал социальные сети, нашел сотрудников. У нас 2 прекрасных сотрудника, это Дэвид и Эрик. Мы сделали очень много интересных единиц контента, бандлы там выпускали, спецпроекты на мажоре делали. И это позволило нам вырасти. У нас уже в районе 1 миллиона подписчиков в Китае. И мы почти самая крупная иностранная организация, помимо китайских, в Китае. Китай мне нравится, я люблю Китай, люблю китайскую кухню. Я по другому проекту изучал как раз китайские социальные сети. Я понял, как их можно сделать, как можно их заменеджерить. Слетал в Китай, это все сделал. С одобрения Константина, естественно. Мы пообщались напрямую с социальными сетями, получили все там разрешения, потому что там тоже есть сложные какие-то моменты с этим всем. И работаем.
Китайский рынок очень интересный. Там очень нужно следить за тем, что ты постишь. Наш официальный tone of voice там прекрасно прижился, потому что фанаты в Китае не любят скандалы, не любят, когда ты что-то криво про кого-то скажешь. Нам очень сильно прилетает, когда какой-то игрок про какого-то игрока что-то скажет из другой организации в Китае. Мы потом очень долго это все разгребаем. Там очень такие рьяные фанаты. Если какой-то слушок проходит, например, там недавно был скандал, что какой-то стример китайский сказал, что Донг уходит, уже там подписывает контракт с другой организацией. К нам пришли миллионы фанатов и начали написывать в социальные сети, начали писать админам, всем, кому только могут. Типа, не отпускайте там и так далее. Это все ошибка. И нам пришлось аж стейтмент выпускать, что это фейк. Мы взяли этого стримера, пообщались с ним, попросили его опровержение дать по этому поводу. Он это опровержение дал. Ну, на него устроили культ отмены. Там культ отмены очень хорошо работает. Там специфический контент, который нравится именно для китайской аудитории. У них специфические свои тиктоки, рилсы, вот это все супер специфическое. Мы стараемся что-то делать для них специально, по мере возможности. Но пока у нас очень хорошо получается, и было несколько казусов, но это все мы решили. Сложнее всего работать после поражений, потому что ты не знаешь, что выпускать. Игроки тоже то ли в тильте, то ли, скорее всего, в тильте. Нет желания участвовать в какой-то медиа-активности, что-то нам давать. И часто нам приходится как-то своими силами что-то выуживать. Какая-то статистика, интерактивы, мемы и так далее. Или какие-то тренды в ТикТоке. Самое сложное это. Самое прекрасное — работать после побед. Потому что ты можешь у игроков спросить все, что хочешь, это все выпустить, и это очень хорошо все заходит, и это все нравится людям. Это самый качественный контент. Я люблю контент именно с лицами. Я много узнал, как пришел в Spirit. Было много интересного. Получил полет творчества. Когда я пришел, мне Чешир сказал: просто делай все, что хочешь. Для меня это было, честно говоря, шоком, что мне разрешили хоть всех увольняй и заново набирай. В Team Spirit тебе разрешают действовать, как ты считаешь нужным, если ты готов за это отвечать. С Чеширом я редко общался, вот поначалу редко общался, потому что не было никогда вопросов по моей работе. Не было никогда претензий, почему это сделали, почему это сделали. Очень редко общались. Мы собирались иногда на буткемпе, обсуждали какие-то важные вещи, но прям по работе ничего такого не было. И вот что мне нравится в Team Spirit, и что я позволяю как бы в своем отделе, что должен быть полет мысли. Ты должен сам до этого дойти. Ты должен раскрыть себя как творческую личность. Сам должен быть личностью. Потому что это важно в такой работе, чтобы не быть просто СММщиком, а контент-креатором. Я как личность понял, что как можно работать с людьми, как можно выстраивать коммуникацию, как нужно относиться к людям. И понял, что даже такие крупные организации могут быть семейными. И ты всегда можешь прийти с каким-то вопросом, тебе подскажут, что-то помогут. Такое неформальное общение очень мотивирует оставаться, даже если это не какая-то денежная история, да, это просто тебе будет интересно работать здесь, потому что столько творческих людей, столько всего можно интересного делать, и начальство всегда тебя поддержит. Когда я пришел в киберспорт, это было что-то не очень, по моему мнению, не супер что-то хайповое. Я просто делал свою работу, рассказывал про организацию. Сейчас киберспорт — это что-то супер большое. Раньше там играли за 3 пачки доширака, а сейчас миллионы. Дальше все будет расти. И дальше будет все больше дисциплин. Если посмотреть на то же самое Риад, там столько игр, я половину даже не знаю. Это очень интересно. Главное, чтобы это развивалось. Оно и будет развиваться 100%. Самое обидное за доту мне, то, что она умирает. Но, надеюсь, вальвы возьмутся за голову и что-то сделают с этим. Потому что дота почему-то стагнирует, а все остальные игры растут. Это очень странно.
Я уверен, что у нас будет очень много чемпионских составов. Я думаю, что мы войдем в очень многие дисциплины, которые на слуху. И у нас будет очень много составов, у нас будет очень много сотрудников, у нас будет очень много звездных игроков, и с этим будет очень интересно работать. У меня жена иногда спрашивает, как долго я планирую работать в Team Spirit. Я ей отвечаю: до конца.